Нишмат Хефсида Миткаля Ира Пинхасова Бад Мурат Эстер. 7 лет, как эта прекрасная женщина покинула этот мир. Сегодняшний урок Леню Нишмат Хефси Ира Пинхасова Бад Мурат Эстер. Когда наступает праздник Лаг Баомер, а это происходит 18 ияра, 33 дня с того дня, как началась Пасха, 2000 лет тому назад был великий рабай, которого звали Раби Шимон, его папу звали Йохай. Раби Шимон бар Йохай, он был одним из важных учеников Раби Акивы. Раби Шимон бар Йохай, он однажды сказал, что римляне, они неправильно себя ведут. И там был один человек, который доложил это римлянам, и римляне сказали, мы должны Раби Шимон бар Йохая поймать и дать ему смертную казнь. Когда Раби Шимон бар Йохай узнал, что его разыскивают, он стал прятаться в синагоге, и потом он сказал, если они будут мучить мою жену, она потом может сказать, где я скрываюсь. И он сказал своему сыну Элиезеру, пора нам отсюда тоже убежать, и давай мы с тобой побежим в пещеру, потому что навряд ли римляне нас там найдут. Раби Шимон бар Йохай скрывался со своим сыном в пещере 12 лет, и к нему приходил в пещеру Элияу ха-Нави. И он вместе со своим сыном погружался в песок. Они там раскопали себе яму, и они засыпали себя до шеи песком, потому что у них только была одна одежда. Они не хотели, чтобы эта одежда стала ветхой, и там был родник воды, и Бог сделал так, что там было рожковое дерево, цареградские стручки. Они ели это всегда. И они пили эту воду, купались в этой воде. Отец с сыном, они целый день изучали Тору, и к ним приходил Элияу ха-Нави и учил их много-много секретов Торы. Когда прошло 12 лет, как Раби Шимон бар Йохай со своим сыном сбежали в пещеру, к ним пришел Элияу ха-Нави и сказал, имейте в виду, что римский император умер, и все те, кого он искал, уже их помиловали, больше их не разыскивают, поэтому вам уже можно возвращаться домой, никто уже не будет вас искать, потому что когда умирает римский император, уже все люди, которых он искал или наказывал, уже их освобождают. То же самое произошло, когда умер Сталин в 1953 году, много людей, которые были в тюрьме, их освободили. Когда Раби Шимон бар Йохай со своим сыном вышли из этой пещеры, они уже полностью отключились от этого мира. Сегодня в Америке много людей, они ухаживают за своим домом, чтобы в доме у них было красиво, чисто, аккуратно, нарядно. Но Раби Шимон бар Йохай и его сын, они до такой степени уже отлучились от этого мира, что когда они видели, что человек пашет землю, или он ухаживает за своим домом внимательно, чтобы там не было никаких проблем. Ведь можно в этом доме жить, правильно? А они хотят еще красивее стиль жизни, чтобы были красивые шторы, чтобы трава была красивая. Когда он возвращался со своим сыном домой, и они видели, что люди пашут землю, они были очень злыми. Что это такое? Почему люди не изучают Тору, евреи? И они смотрели на этого человека, и этот человек может упасть и умереть. До такой степени они стали святыми, и Богу это не понравилось, потому что если все будут Тору изучать, люди еще не готовы к этому. И голос они услышали с небес: вы что, вышли, чтобы мой мир уничтожить? Возвращайтесь в свою пещеру и оставайтесь там. То есть они теперь должны аккуратно успокоиться, и постепенно прийти в реальность, и должны подумать над тем, что мы неправильно сделали, что Бог нас обратно направил в эту пещеру. И сколько, вы думаете, они там продержались? Мало того, что они там были 12 лет, они там еще продержались 12 месяцев. И через 12 месяцев он сказал: сынок, ты готов вернуться домой? Ты не будешь больше наказывать никого, и я тоже. Все. Возвращаемся домой. Когда они стали возвращаться домой, папа уже смирился с тем, что люди, они идут на работу, что они пашут землю.
Но его сын еще не мог успокоиться. И обратно он строго смотрел на людей, когда святой человек в то время, 2000 лет тому назад, смотрел на кого-то недовольным видом, взглядом, этот человек мог упасть и умереть. Потому что у них глаза были очень святые, никогда на женщин не смотрели, когда они могли на человека строго посмотреть, или там мог произойти пожар, или человек мог заболеть или умереть. И вот, потом папа сказал: сынок, не надо наказывать людей, не надо на них строго смотреть. То, что я с тобой, мы живы, и мы, слава Богу, изучаем глубоко Тору, уже это Бога радует больше, чем надо, и не надо наказывать людей. It's okay. Они рано или поздно могут это осознать, не надо наказывать людей, и потом сын тоже успокоился. Когда этот рабай Шимон бар Йохай покидал этот мир, он сказал: когда я умру, не надо плакать, я хочу, чтобы вы радовались, не потому, что я умер, вы должны радоваться, потому что благодаря меня я сделал так, что Тора не была забытой. В Торе есть такое предложение: «Ло тишахах мипи заро». «Ло тишахах мипи заро». Если вы возьмете конечные буквы этих 4 слов, то у вас образуется слово «Йохай». Что благодаря этому человеку, Раби Шимон бар Йохай, Михайлович, иди сюда, Абрамович, подойдите сюда, да? В Союзе как человека называли? По отчеству. Раби Шимон бар Йохай, сын Йохая. Благодаря этому человеку он сделал так, что Тора никогда не будет забытой, и поэтому он сказал: когда я покину этот мир, я хочу, чтобы вы радовались, потому что я много-много успел в жизни, и благодаря меня много Торы не было забыто. Поэтому именно 18 ияра, это считается 33-й день с того дня, как мы начинаем отсчитывать Омер, как начинается Песах, со 2-го дня мы отсчитываем 49 дней. 33 дня, когда отсчитали, когда вот этот рабай Шимон бар Йохай скончался, он похоронен в Израиле в городе Мерон, и я был у его могилы. Его сын и он покоятся там. Они над местом погребения построили домик, где могут люди зайти помолиться, там есть помещение, а они оба похоронены глубоко под землей, и кусок дерева, который они кушали, плоды, тоже там это дерево находится. То есть они этот кусок дерева принесли туда, когда их хоронили, чтобы не забыть это чудо. Поэтому 500-600 тысяч евреев собирается у могилы этого рабая. В этом году, в 2020 году, я имею в виду, в прошедшем году, не было евреев, потому что запретили из-за коронавируса. Что будет через 2-3 месяца, уже Бог сам решит, если им разрешат пойти или нет. Но когда не был этот проклятый коронавирус, у могилы Раби Шимон бар Йохай и его сына Элиезера собирались минимум каждый год 500-600 тысяч человек. Это находится в городе Мерон, и там есть небольшой домик. Сейчас, на данный момент, и много людей собирается на улице, и там делают большие костры. Ночью они зажигают большой костер, и очень много есть синагог, где они тоже во дворе устраивают костры. Дети приходят, радуются, танцуют. Почему они зажигают костер? Это называется аланга. Когда в союзе парень с девушкой женились, перед тем, как они зайдут на свадьбу, на улице устраивали большой костер, и молодожены ходили вокруг костра. И некоторые люди поднимали, немножко приподнимали, потому что свадебное платье, оно длинное, чтобы она не испачкалась. Маленькие дети чуть-чуть приподнимали вот платье невесты для того, чтобы оно не испачкалось. Теперь по закону можно ходить вокруг костра или нет? Почему на самом деле, когда в союзе парень с девушкой женились, они во дворе и на улице устраивали костер? Я помню, когда мой двоюродный брат женился, а его свадьба была в ресторане Леонардо,
Примерно в 89-м, а то в 90-м году они тоже на улице Леонардо сделали большой костер. У нас есть запись, нас еще в Америке не было, но мои казаны уже были здесь. И они сделали костер. На улице они сказали Мулабо Ибрагимову: мы хотим, чтобы у нас был костер, потому что мы хотим, чтобы это было как в Союзе. И он говорит: хорошо, сделаем костер, почему бы и нет. И они сделали настоящий костер, дрова, бревна, все, что полагается. Я считаю, что в Союзе они делали этот костер, потому что раньше не было электричества, раньше не было Кон Эдисон, и чтобы видели лицо жениха и невесты, они зажигали костер для того, чтобы можно было посмотреть на жениха и невесту. Потому что Тора говорит нам, что это мицва, как бы хорошо смотреть на жениха и невесту, несмотря на то, что обычно на женщин смотреть нельзя, на девушек смотреть нельзя, но немножко присмотреться можно для того, чтобы сказать жениху: тебе повезло, ты нашел очень хорошую девушку. И вот, когда наступает день кончины Раби Шимон бар Йохая, то делают большие костры, и это происходит на улице, много людей, иногда дороги закрывают, приходят дети, танцуют. И вот рассказывается, что в одной синагоге в Израиле решили сделать костер на улице, очень и очень сделали большой костер, бревна поставили, дрова, все, что полагается. И они хотели, чтобы этот костер был очень и очень большой и высокий. Если это маленький костер, это не так уж интересно, но когда костер громадный, это очень и очень интересно, весело. И чтобы никого не обидеть, они решили продать, кто даст побольше пожертвования синагоге, подобно тому, как в субботу продают благословение на чтение Сефар Торы. То же самое, когда собралось большое количество людей на улице, то этот староста синагоги говорит толпе: дорогие прихожане, я хочу вас поздравить сегодня с великим праздником Lag BaOmer. Я молю Бога, чтобы заслуга Раби Шимон бар Йохая помогла вам всем. У кого сын не может жениться, чтобы он в этом году нашел свою половинку. У кого дочь не может забеременеть, чтобы она уже имела много детей. Все то, что вы желаете, чтобы заслуги Раби Шимон бар Йохая вам помогли. А теперь мы хотим продать вот эту заслугу. Кто будет тот человек, который будет разжигать этот костер? Здесь у нас керосин есть, у нас спички, вот дрова мы поставили много, чтобы никого не обидеть, поэтому мы это продадим. И под бурные аплодисменты с музыкой он зажгет этот костер, и мы все будем танцевать, радоваться, ликовать. Итак, кто хочет первый взнос? $100, 120, 150, 180, 200. Итак, 200. Кто хочет дать больше? Тем больше вы даете, тем больше вам Бог даст благословение. Он продает. И в конце концов они продали эту вещь за сколько? 1000 шекелей. Один человек, он купил за 1000 шекелей, и сказали: 1000 шекелей один. Долго ждут. Ну, как кто-то, может быть, скажет 1100, 1200. 1000 шекелей. Работай, завтра этого уже не будет. Это один раз в году. На целый год это вам даст благословение. И один человек, он на самом деле купил. И началась музыка, все радуются, хлопают. Ему дали керосин, ему дали спички. И эти дрова уже все завязали, приготовили для него. Он должен только зажечь и потом заплатить. И что случается? Как только сказали Захар, сразу он заплатил. Есть такие люди, когда покупают благословение, они приносят через 2 месяца, через год. Некоторые вообще убегают, и больше их не видно. В каждой синагоге есть такой список. Этот покупатель Шимон сразу поставил деньги на стол, и этот староста синагоги, продавец, который продал это благословение, дает ему спички, музыка, все хлопают, радуются. И он с большим вдохновением, с большим удовольствием зажигает этот костер.
Но этот костер они поставили высокие бревна, высокие дрова, чтобы этот огонь был большой. И когда он зажег, вдруг эти дрова рухнули и попали на одну машину. Слава Богу, никто не пострадал, но машина, она сгорела. И теперь владелец этого автомобиля приходит и говорит: вы должны мне дать деньги, возместить мои убытки, потому что вы сожгли мою машину. Теперь этот человек Шимон, который купил за 1000 шекелей, он говорит: я никому ничего не должен давать, потому что здесь виноват тот человек, который эти бревна так поставил неправильно и не рассчитал, что они могут упасть и могут нанести денежный ущерб. Слава Богу, что они на человека не упали. Но этот Рувен, Габай, который эти бревна все поставил, дрова и завязал, он говорит: я не виноват, что они упали, поэтому это ты должен за это платить, и поэтому ты сам этот бензин налил, может быть, ты неправильно налил, не с неправильной стороны. Короче, он тоже пытается себя оправдать и выкрутиться. Как вы думаете, кто должен заплатить за ущерб, который они нанесли на этот автомобиль? Конечно, вы говорите, что страховка должна платить, но вы знаете, что 200-300 лет тому назад не было такого страховка. Это сегодня каждая машина должна быть застрахованной. Давайте мы предположим, что нету страховки. Иногда человек покупает машину, не успел он ее сделать иншуранс, как вдруг она уже сгорела или ее угнали, эту машину. Представьте, что нету сейчас страховки. Страховая компания говорит: мы не будем платить, потому что здесь вы виноваты сами. Забудьте сейчас страховку. Кто должен за это отвечать? Тот человек, который разжег этот костер, или тот человек, который эти бревна собрал? Кто здесь виноват? Теперь мы должны знать, написано в Талмуде Масехет Бава Кама, страница 59b. Если один человек принес бревна и доски, другой человек, он принес огонь, и потом этот человек, который принес огонь, он сжег эти бревна и нанес ущерб, кто должен за это отвечать? Тот человек, который принес эти дрова, или тот человек, который сжег эти дрова? Тот человек, который сжег эти дрова, он должен отвечать за то, что он причинил пожар. Почему? Потому что человек, который принес дрова, он просто поставил. Но никто тебя не просил, чтобы ты зажег. Ты решил сам это сжечь и не проверил. Поэтому, несмотря на то, что Рувен поставил эти доски, и он поставил не так уж правильным образом, но тот человек, который включил эту спичку и налил керосин и разжег этот костер, он должен заплатить на первый взгляд за эту машину. И несмотря на то, что ему дали спички, дали ему керосин, в этом случае мы говорим, что твой посланник похож на тебя или нет. Вы сказали: сделай эту вещь. Если это хорошая вещь, вы можете назначить посланника, но если это плохая вещь, тогда он сам за это отвечает. Теперь он должен был проверить, если эти бревна хорошо стоят или нет. А вообще можно определить, если они хорошо стоят или нет? Как можно определить? Если вы будете их толкать, посмотреть, если они упадут или нет, это еще не значит ничего. Поэтому, значит, мы перед тем, как продолжим, дадим точный ответ, что Тора говорит насчет этого. Был один случай насчет лифта, elevator, маалит на иврите. Когда у вас есть в здании лифт, каждый год или каждые 6 месяцев должен прийти человек, который должен проверить, inspection называется, проверка, техосмотр, что этот лифт, он хорошо работает, потому что, к сожалению, были такие ситуации, где человек поднялся на 10-20 этаж, и вдруг эта веревка порвалась,
Как это называется веревка, которой лифт на ней держится? Трост. Трост, он порвался, и этот лифт упал, бум, и люди погибли. Произошло, в истории много раз произошло. Я думаю, что в мире это происходит один раз в неделю, по всему миру. Я думаю, как говорится, я не Бог, я не знаю, где что происходит. Но в мире, слава Богу, уже везде, повсюду есть лифты. И был один случай, что был один лифт, и когда они проверяют этот лифт, они смотрят на ее прочность, сколько килограмм этот лифт может поднять. И они пишут, пожалуйста, не больше, чем 2000 паундов. И если слишком много людей в лифте, если, например, вы занесете вату в этот лифт, вату, это ничего не занесли, вата, объем ее может быть большой, но она ничего не весит. Но если вы занесете туда металл, который очень тяжелый, как называется этот металл? Титан называется, да? Титан это самый легкий? Самый тяжелый металл, который очень-очень, как называется он? Чугун. Я думаю, что титан самый тяжелый металл, я должен проверить. Вот такой кусок, это очень-очень тяжело весит. Очень и очень тяжелый металл. Платинум тяжелее, но я знаю, что вещь тяжелее, чем платинум. Теперь представьте, что вы занесли вот такой кусок этого металла. Он на вид очень маленький, но он очень и очень тяжелый. Поэтому, если, например, вы в этот лифт занесли тяжелую вещь, она может занять маленькое место, но она может весить очень и очень много. Поэтому написано, что только могут туда зайти 4 человека в этот лифт. Но зашли 5 человек в этот лифт, и когда этот лифт стал подниматься, вдруг этот лифт испортился и поломался. Теперь эти 5 человек, они говорят, кто должен из нас платить за починку этого лифта, кто должен платить мастеру, чтобы он исправил этот лифт. 5-й человек, который последний зашел, или они все должны поровну заплатить, 20% каждый должен нанести за то, что этот лифт надо теперь исправить. Как вы думаете, кто должен исправление заплатить? Вы говорите, что каждый должен заплатить по 20%, чтобы была справедливость. Но на самом деле ответ такой. Я уже сказал благословение на воду. Здесь написано, что тот человек, который нажал на кнопку, не тот человек, который последний зашел 5-й и нарушил. Этот человек, который 5-й зашел, он просто зашел. Это не значит, что сейчас лифт провалится. Он еще держится. 5 человек зашли в лифт, 5-й зашел. Но кто нажимает на кнопку, он должен за это отвечать. Потому что ты видишь, что уже 5 человек здесь. Ты должен сказать, я извиняюсь, позвольте мне выйти, хоть даже я первый зашел. Или я не буду нажимать на кнопку, пока вы не выйдете, потому что нельзя здесь 5 человек, чтобы зашли. Значит, тот человек, который нажал на кнопку, несмотря на то, что он первый зашел, ты же знал, что в этот лифт нельзя 5 человек. Почему? Потому что, когда 5-й зашел, это еще не поломал этот лифт. Этот лифт продолжал еще стоять на воздухе, на этом тросте. Поэтому в этом случае человек, который нажал на кнопку, он должен за это отвечать. Значит, ответ на наш вопрос, что этот Шимон, за то, что он разжег этот костер, он должен за это отвечать. А теперь вопрос, то, что он дал синагоге 1000 шекелей, синагога должна ему вернуть деньги или нет? Теперь не думайте, что рабы, они говорят для своей выгоды. Я читаю то, что написано, и эта синагога, она не моя собственная, да? Мы деньгами здесь не распоряжаемся, просто мы должны знать закон. То, что он требует свои 1000 шекелей обратно, он это дал для того, чтобы зажечь и огонь и получить ковод, или он просто хотел сделать пожертвование, благодаря тому, что он сделал пожертвование, ему дают разрешение, чтобы он зажег этот костер.
Как это работает, когда человек покупает благословение? Как это работает? Значит, так как он сделал пожертвование, это не потому, что он хотел купить этот мицва. То, что он взял эту мицву, это как ему подарок. Потому что если же он это сделал для уважения, и здесь он получил не только уважение, а еще он получил срам и позор, поэтому в этом случае он имеет право свои деньги потребовать назад. Поэтому ответ, как бы вам больно ни было, это то, что здесь написано. Большие рабаи, и они очень пожилые и очень умные, они никогда не смотрят для своей выгоды, они говорят как есть. Этот человек, который разжег костер, он должен заплатить за ущерб, который причинили этой машине. И второе, он эти деньги обратно не получает. Тяжелый ответ, но это то, что здесь написано. Следующий вопрос, дорогие друзья. Следующий вопрос, вот вам какой вопрос. Один человек прибыл в синагогу на своем велосипеде. Есть люди, у них есть машина, есть люди, которые пешком любят идти, есть люди, которые используют самокаты, есть велосипеды. Один человек прибыл в синагогу помолиться вечернюю молитву, молитва Минха на своем велосипеде. Уже вот-вот будет скоро вечер, он хочет помолиться Минха, прямо перед заходом солнца. И там на улице, где синагога, есть железо, специальное такое место, где люди могут завязать свой велосипед, чтобы никто этот велосипед не угнал. Как это называется? На цепях. Когда этот человек завязал свой велосипед, закрыл на цепях, чтобы его никто не угнал, он зашел в синагогу и стал молиться. Через несколько минут приходит еще один человек, тоже он едет верхом на своем велосипеде. Он тоже ищет, где он может этот велосипед оставить, и он не может найти стоянку. Он ехал вокруг синагоги, не может найти место, где он может оставить велосипед, и вы знаете, что он сделал? Он прямо возле этого первого велосипеда, тоже он прицепил там цепь и завязал, говорит, когда мы закончим молиться, он выйдет, я тоже выйду, и потом он возьмет свой велосипед, я сначала возьму мой велосипед. Значит, он два велосипеда на цепях привязал и зашел тоже молиться. Но он не только остался на молитву, он также остался на Диврей Торо. Рабай дает каждый день Диврей Торо, это называется Даф Йоми, каждый день один листок Талмуда. Когда первый человек, который оставил велосипед, Рувен, вышел, после того, как он уже помолился, он не остался на урок Рабая. Он вышел и видит, что его велосипед с другим велосипедом завязали, теперь он не может выйти, потому что его велосипед, он завязан с другим велосипедом, и у него нет замка, чтобы открыть. И он про себя продумал, я сейчас зайду в эту синагогу и скажу, кого это велосипед, там много народу, это некрасиво, я не хочу Рабая отвлекать, неудобно. Я сейчас домой пойду пешком, через час я вернусь, я уверен, что уже этот человек уйдет, и я заберу свой велосипед и поеду домой. Когда он пошел домой и через час вернулся, чтобы взять свой велосипед, что вы думаете произошло? До сих пор эти два велосипеда завязаны или, слава Богу, он ушел? Что произошло? Он взял свой велосипед второй, а второй угнали. Два велосипеда угнали. Оба? Оба. Он, когда пришел, видит, что нет ни одного велосипеда, и когда он смотрит и чешет свою голову и думает, что делать дальше, вдруг выходит владелец второго велосипеда и говорит, а где велосипед мой, а где мой? Оба велосипеда кто-то угнал. Теперь этот человек, первый, который завязал свой велосипед, говорит второму, из-за тебя мой велосипед тоже угнали. Если бы ты свой велосипед не завязал бы на цепях с моим, я бы уже давным-давно был бы дома и пил бы свой кофе, я бы уже сидел бы спокойно. А из-за того, что ты свой велосипед прикошачил к моему, теперь и мой угнали, и твой. Теперь ты должен заплатить за мой велосипед тоже. Мало того, что ты попрощался со своим, и даже ты не успел попрощаться. Он говорит, нет,
я ничего плохого не сделал, поэтому мало того, что я свой велосипед потерял, я еще должен за твой платить? Он говорит, нет. Ты завязал, ты будешь отвечать. Как вы думаете, он должен отвечать за это или нет? Смотрите, что говорит этот человек, который потерял первый велосипед, что он говорит. Давай я тебе скажу, что написано в книге Нативот Мишпат. Есть очень глубокая книга, называется Нативот Мишпат. 20 лет тому назад, 25 лет назад, когда я был в Ешиве, мы немножко затрагивали эту книгу. Если не ошибаюсь, ее написал Раби Яков Мелиса. Глубокие книги есть на свете, такие глубокие, которые многие люди не поймут. 95% людей не поймут, только кто глубоко Тору изучает, он поймет. Я не успею сказать вам полностью, что он говорит, потому что наше время уже подходит к концу. Но здесь много вещей написано, поэтому мне придется вам дать ответ в следующий раз. Пожалуйста, будьте терпеливыми. Блинедер, мы ответим на этот вопрос next time. Спасибо вам всем за участие. Барух Адонай леолам. Амен вами.